Сегодня будет история про стук. Рассказ будет идти от лица девушки, в двери которой каждую ночь кто-то стучит. Начнем. Все началось месяц назад. Эти шорохи и странные поскрипывающие звуки не дают мне покоя. Каждый день происходит в страхе. Я не знаю, что мне делать. В общем, больше об истории. В тот самый день я была на учебе. Весь день я проходила кабинетом и, сидя за партой, слушала лекции от преподавателя. Лишь в 7 час вечера я пришла уставшая домой. Поначалу я не замечала этих стуков, так как была уставшая и сразу ложилась отдыхать. На следующий день мне написала староста. «Лика, сегодня мы не идем в универ, у преподов совещание». Лика, хорошо, спасибо. Я была очень обрадована этой новостью. Ведь так и не хотелось идти снова в универ и сидеть 5 пар. Этот день я решила посвятить лежанию на диване и просмотру сериалов по ящику. Через полчаса я задремала, проснулась от стука в дверь и подумала. Боже, только бы не арендодатель! Я подошла к двери и посмотрела в глазок. Никого. Махнув на это рукой, я пошла в комнату смотреть телевизор. Но не успела я взять пульт, как в дверь снова постучали. «Блин!» — уже в голос сказала я. Я сначала злилась, подошла к двери и стояла 5 минут. В дверь опять постучали. Я замахнула рукой на дверь и ударила со всей силы рукой. Все стихло, и я поняла, что тот, кто стучался с той стороны, сильно испугался и не ожидал такого поворота событий. Только я собираюсь отойти, как в дверь постучала с большой силой. В одну минуту я подумала, что дверь слетит с петель. Я остановилась, и в квартире повисла гробовая тишина. Почти сразу я услышала, как кто-то или что-то дышит в мою дверь. И еще протяжно так, будто проблемы с легкими. Потом смех, как издевательский и отдаляющий шаги. Честно сказать, я очень сильно перепугалась. Мне было страшно оставаться здесь. Вы, наверное, скажете. Так нашла бы себе другую квартиру. Где я в Сибири найду недорогую квартиру со всеми удобствами? Денег нет. Ехать тоже некуда. Ну что ж. Позову батюшку, вдруг он мне поможет. Уже ближе к 9 приехал батюшка. Я встретила его радостно и впустила в квартиру. Невысокий, пухлый, улыбающийся мужчина. Как только он зашел в квартиру, сразу же поменялся в лице, достал маленькую книжку и начал читать молитвы. Осветил квартиру святой водой. Я уже хотела закрыть за ним дверь, а он мне за рукав рубашки ухватил и тихо сказал. Ты лучше вещи собирай и в другую квартиру уезжай. Ух, чую я, что нечистый дух у тебя поселился. Чувствую, что он смерти твоей хочет. Я очень напугалась, высвободилась его цепких рук и закрыла за ним дверь. И долго думала над его словами. Но что мне делать? Родителей уже давно нет на свете, денег тем более. Куда мне ехать? В этот вечер я решила найти новую квартиру. Спустя некоторое время суток возобновились. Мне стало еще страшнее. Стуки возобновились. Мне стало еще страшнее. Выйти на площадку или посмотреть, что за дверью. И речь быть не могло. Ведь я верю в сверхъестественное. Год в 2009-м прочитала все страшные истории, пересмотрела множество фильмов ужасов. Раньше мне казалось это нереальным. Но теперь мое мнение изменилось. Через еще один день началось то, что до сих пор плотно засело в моей памяти. Я проснулась ночью, на часах было 2 часа 27 минут. У меня перед кроватью стоит шкаф. Он всегда закрыт на маленькую защелку.
В эту ночь он был открыт нараспашку. На утро я не придала этому особого значения, но после того, как это повторилось, я сильно перепугалась. Лика. Не может быть! Же шкаф без причины открыться. Вторую ночь подряд. Еще и сам. Мне написала староста. Лика, завтра мы все группой идем в музей в 14:30. Ты с нами? Я была готова хоть и жить в этом музее, только бы не видеть то, что происходит ночью в моей квартире. Поэтому немедленно согласилась. Да, я поеду. Это абсолютно бесплатно, нужно только взять деньги на проезд. Хорошо. Я положила телефон на тумбочку, легла на кровать и отвернулась к стене. Хотелось заткнуть уши, только бы не слушать этот надоедливый скрип. Но сил уже ни на что не хватало. Пока я была погружена в свои мысли, не заметила, как открылась дверь и раздался этот мерзкий скрип. Я была одновременно напугана и зла. Мне это так надоело. Я не выдержала, схватила телефон и пошла к своей подруге. Благо, она жила на пару этажей ниже меня. Когда я постучала в дверь, она очень быстро открыла. Опять всю ночь спать не будешь. И тебе привет. Ты чего шарахаешься в 2:30 ночи? У меня такое. Заходи и рассказывай. Я прошла в ее квартиру, села за кухонный стол и все рассказала. Соня лишь посмеялась и сказала. Господи, ты что, шкафа боишься? У нас же дом неровный, вот она и открывается. У меня тоже так. Да нет же, я щеколду сделала, даже гирями подперла. На утро все равно. Это дверь нараспашку. Ну... В ту же секунду раздался топот в подъезде, будто кто-то спускается по лестнице. Да еще и так быстро. Каждую ночь одно и то же. Она встала со стула и собиралась открыть входную дверь, но в паре метров от нее застыла и повернулась ко мне. На лице ее был страх. Она тихо подошла ко мне и сказала. За дверью кто-то стоит. Мы затихли и вслушались. За дверью действительно кто-то стоял и тяжело дышал. Потом сильно ударил по двери. Но дальше хуже. Издался пронзающий вопль, а за ним истерический смех. Софа посмотрела на меня обвиняющим взглядом. Я стояла в полном шоке и ступоре. А затем... Кто-то начал дергать за ручку. Соня подошла к двери и закрыла ее на 3-й оборот. Раздался истерический смех. И она сказала. Ладно, я тогда к вам через балкон зайду. И снова истерический смех. У Сони над входной дверью висят 3 иконы на гвоздях. Она подорвалась, сорвала одну икону с гвоздем и прыжками подбежала к балкону, взяла кухонный нож в руки и встала перед дверью в ожидании. Стояли мы так минуты 3. Я подумал, что никто не придет, и ломиться в квартиру никто не будет. Ага, не тут-то было. На улице сидели какие-то малолетки и матерились на весь двор. Когда мы с Соней услышали, что они орут как резаные, сразу же притихли и стояли тихо, как мыши. У подруги в квартире очень жарко, и на ночь она всегда открывает окна на кухне. Как только я это вспомнила, подорвалась с места и пошла на кухню. Лучше бы я этого не делала. То, что я там увидела, было неописуемо. Окно было открыто нараспашку, как и всегда, а из окна торчала узкая и вытянутая голова. Оно заметило меня, и снова раздался истерический смех. Меня парализовало, но через секунду отпустило. Оно начало залезать в окно. Я увидел его жуткие руки и ноги. Было ощущение, будто это непривычные всем руки, а палки, прибитые к худощавому телу. Волос у него не было. Только худая и узкая башка с пустыми глазницами и зубастым ртом.
На столе лежал нож. Я, подобно метателю, запустила нож в его голову и попала. Пока оно было отвлечено от меня, я подбежала к этому чучелу и скинула его вниз, закрыла окно и отошла. «Какого дьявола ты здесь делаешь?» «Оно хочет». В этот момент стекло вылетело из оконной рамы, а осколки падают на пол. В окне снова показалось это худощавое подобие человеку. Соня схватила меня за руку, закрыла дверь на кухню и забежала в ванную. Как только она закрыла дверь, раздался грохот, и кухонная дверь вылетела с петлями на пол. А затем все затихло, но ненадолго. Послышались шаги. Оно ходило по квартире и что-то напевало себе под нос. Слова разобрать мы не смогли. Шаги то затихли, то возобновились. Лишь под утро они прекратились. Я спала, а Софа выглянула за дверь. Дальше с ее слов. Открываю дверь, а там вся квартира разгромлена до неузнаваемости. Дверь на кухню выломана и переломана напополам. Большая часть моей посуды разбита и раскидана по всей хате. Ножи раскиданы, а почти весь пол был залит кровью. Соня меня разбудила, и мы начали убираться. Убрали все за 2,5 часа. И решили подняться ко мне. Дверь тоже открыта. Дверь даже открывать не пришлось. Ее там просто не было. Мебель раскидана и перевернута. На полу валялись бумажки и осколки разбитой посуды. Шкаф по-прежнему был открыт. С подругой мы убрались, а шкаф этот на помойку вынесли. С квартиры я съехала и переехала к подруге. Пока что все тихо. Но кто знает, вдруг оно еще вернется.